специально пошел Ну да. Опасная игра Руслан Ачинашко, ну доигрался, где-то так уже напрашивалось это вылучение, потому что активен, активен, но оно уже на грани, даже не на грани, а уже фу, фул по баскетбольному, да, так, порушение правил. И тут же наказание, тут же используют 77-37. Чисельную перевагу 77 и 30. 37. Виктор Морущак. 10. 10-3? Офигеть! Это же надо докатиться до такого рахунка. Вы не шуткуете, ну тирос. Так что, Тирас, если вы, если вы обожаете стать президентом на финальную пульку, но такой игрой не покатит, не прокатит. Это уж точно. Пусть маяк играют, звезды там, другие ну, звезды видно, в общем, хоккея. не до такой же степени пропадает. Ну что вы. Семелькин Александр. Ой. На грани фола. 6 хвилин до конца 3-10. Двухзначный рахунок. 3-10. Руслан Ченашка уже в складе Тиросов. Даже не успел толком присесть и ликвощить на скамеечке штрафников. Владимир доведет президент Федерации хоккея Винницы. Капитан, менеджер команды. Вот шайбу, Владимир показывает личным примером. Иду, Альберт. Рахунок разгромный. 3-10. Я... Хотелось бы поддержать. А все, Альберт. Альберт остав, сказал, он не стал. Влад, Влад завелся тоже. 5 хвилин. Как бы чего не случилось, я переживаю. Но...